показывает практика, мало кто в своей жизни может формулировать то, с чем он сталкивается каждый день. Достоинство для каждого означает свое, что-то определенное, и мы не можем дать этому четкого понятия, мы не можем из этого сделать термин. Человек — это как кусок в бумажки. Все, что с ним происходит, остается в его памяти, в его подсознании навсегда. И э, мы должны разделять такие понятия, как честь и достоинство. Достоинство ⁇ это то, с чем мы рождаемся, а честь ⁇ это то, что приходит нам э, с нашим образом жизни, э, с нашими э, поступками и э, с нашими убеждениями. Э, и э, я уверена, что э, каждый из нас когда-то осудил чье-то достоинство к нулю или э, сталкивался с такими э, случаями. И мы должны э, сразу же э, ставить э, себя на место этого человека и понимать, что он чувствует. Он теряет свое достоинство, свою честь. И мы должны понимать, что этого никогда не должно не случиться. Ведь если мы не хотим, чтобы мы потеряли что-то, то, что нам дорого, то мы не хотим, то мы не должны делать это с другими людьми. Спасибо.